Кто там? Ух ты! А что это такое? Это посылка. А, я понял, это пылесос. Да. Распаковывай. Вау, робот-пылесос. Как же кнопка включать? Вот он. А, я понял. Оп, Загрузка. Завершить. ой. А, уборка. Давай прибирайтесь. А нет, не надо сосать носок. А нет, бежим. Фух, ну наконец-то, пылесос взрыв. Ну ничего, купил новый пылесос-робот.